Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Красный Крест поддерживает проведение миссии гуманитарной помощи для Востока Украины, инициированную Петром Порошенко. Организация готова предоставить международной миссии любое содействие. Об этом заявил президент организации Петер Маурер во время телефонного разговора с президентом Украины. Стороны достигли договоренности о том, что Красный Крест берет на себя решение всех организационных и логистических вопросов международной миссии. Также в Украину будет направлен руководитель регионального отделения Красного Креста. Направят документарную помощь в Украину и Россию. Красный Крест уже разработал документ, определяющий, каким образом будет проведена операция по поставке груза на Донбасс. Международная организация ждет от России информацию о типе и объеме поставок, а также требования по транспортировке и хранению груза. В Красном Кресте подчеркивают, все стороны должны гарантировать безопасность сотрудников и транспортной организации, а также быстрой и беспрепятственной доставки помощи. Автоколона с гуманитарной помощью жителям Донбасса выехала из Подмосковья. В состав колонны входит 280 грузовых автомобилей. Как заявляют российские власти, они везут около 2000 тонн гуманитарных грузов. Это продовольствие, медикаменты, спальные мешки, электростанции. По словам пресс-секретаря российского президента Дмитрия Пескова, гуманитарный конвой будут доставлять МЧСники без вмешательства военных. Однако в сети уже появилось видео, на котором видно, как военные КАМАЗы перекрашивают в белый цвет для гуманитарной миссии. Но, в свою очередь, администра... в администрации президента Украины отмечают, Украина не ждет из России никаких гуманитарных конвоев. Однако, если Россия желает присоединиться к оказанию помощи, Москва должна придерживаться международного и украинского законодательства. Груз должен поступать из Федерации через контролируемые Украины, пограничные пункты пропуска и под эгидой Международного комитета Красного Креста. Поставки России гуманитарной помощи в Украину могут осуществляться только с разрешения Киева. К такому мнению в ходе телефонного разговора пришли президент США Барак Обама и премьер-министр Италия Матео Ренти. Шаги России, которые не будут соответствовать этим требованиям, неприемлемы. Они нарушат международные законы и приведут к дополнительным санкциям, подчеркнул глава Белого дома. Соединенные Штаты Америки примут активное участие в международной гуманитарной миссии для Украины. В этом Петра Порошенко заверил президент США Барак Обама. Глава украинского государства, в свою очередь, поблагодарил США за предложение предоставить акт о помощи для Украины в вопросах безопасности. Петр Порошенко выразил надежду, что Конгресс и Сенат Соединенных Штатов поддержат этот документ. А президент США подпишет его в ближайшее время. Евросоюз также поддерживает инициативу Петра Порошенко об оказании гуманитарной помощи Востоку Украины. Для этих целей ЕС выделит 2,5 миллиона евро. Об этом заявил в телефонном разговоре с Петром Порошенко президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Борозу. Петр Порошенко, в свою очередь, отметил, что Украина готова обсуждать регулирование ситуации на востоке страны в нормандском и женевском формате. А также выразил пожелание, чтобы украинскому вопросу уделили должное внимание на следующем заседании Евросовета 30 августа. Жозе Мануэль Борозо предостерег Владимира Путина от любых односторонних военных действий в отношении Украины, в том числе под предлогом гуманитарной миссии. Об этом председатель Еврокомиссии заявил во время телефонного разговора с президентом России. Также Борозу призвал Москву использовать свое влияние для того, чтобы гражданское население могло спокойно и свободно покинуть зоны конфликта, контролируемые незаконными вооруженными формированиями. you <laughs> Сила АТО проводит подготовку к дальнейшим наступательным действиям одновременно по нескольким направлениям. Об этом на своей странице в соцсети сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Продолжаются обстрелы позиций сил АТО, в том числе со стороны России. Накануне вечером и ночью украинских силовиков обстреливали из града в артиллерии и миномета в районе населенных пунктов Успенко и Авдеевка, а также со стороны России в районе Ильинки, Семеновского, Степановки, районе Саурмаги. Силы. Боевые столкновения сепаратистами зафиксированы в районах Донецка, Луганска, Горловки, Первомайска и Лавайска. Всю живую силу и вооружение ДНР и ЛНР бросили на передовую. Ветеран французского иностранного легиона в плену сил АТО. Его захватили бойцы батальона «Артемовск». У задержанного солидный послужной список. Война в Ираке и других горячих точках. В Украине боевик занимался диверсиями и теракторами, нападением на украинских солдат. По предварительным данным, наемник ранен и отправлен в госпиталь. СБУ и МВД перекрыли еще один канал финансирования терроризма в Украине. Служба безопасности прекратила деятельность финансовой компании, которая переводила деньги боевикам. Об этом сообщили в пресс-службе ведомства. Общество с ограниченной ответственностью неправомерно использовало электронные деньги и систематически переводило средства на счета российской платежной системы, принадлежащие террористам, отмечают силовики. Малайзия продолжит участие в расследовании катастрофы пассажирского Боинга на востоке Украины. По словам главы малайзийской полиции, в ближайшее время курировать расследование будут трое полицейских. Один будет постоянно находиться в Киеве, еще двое в Нидерландах, где проходит экспертиза тел погибших. В случае необходимости группа экспертов переместится на место падения лайнера. Напомним, что из-за постоянных обстрелов сепаратистами малазийские, австралийские и голландские полицейские решили прекратить обследование места аварии Боинга. Польша подготовила официальную жалобу ВТО в связи с запретом России возить польские овощи и фрукты. Об этом сообщил министр сельского хозяйства Польши Марок Савицкий. Варшава через Всемирную торговую организацию будет добиваться отмены российского эмбарго. Параллельно Польша обратилась в ЕС за компенсации для своих аграриев. В стране уже подсчитали, потери от российских импортных ограничений превысят 750 миллионов евро. Напомним, Россия сроком на один год запретила поставки продуктов питания стран, которые ввели против нее санкции. Власти Норвегии присоединятся к санкциям в отношении России. Об этом сообщил глава Министерства иностранных дел Берге Бренде. Норвегия ведет такие же санкции, которые вел ЕС 31 июля. В частности, будет расширен список лиц и компаний, чьи финансовые активы на территории страны будут заморожены. Физическим лицам будет запрещен въезд в Норвегию. По словам бренда, эти меры станут ответом на нарушение России Хартион. Также министр отметил, что Москва не изъявила готовности изменить свое поведение по отношению к Украине. Соглашение об ассоциации с ЕС Украина ратифицирует в сентябре. Европейские партнеры также поддержали эти сроки, отмечает заместитель главы администрации президента Валерий Чалы. И парламент, и правительство, и президент должны быть партнерами для того, чтобы в сентябре провести Европейский день в парламенте и пойти дальше к имплементации соглашения, подчеркнул Валерий Чалы. Сегодня Верховная Рада будет рассматривать законопроект о введении санкций против России. Об этом заявил министр юстиции Украины Павел Петренко. Он считает, что парламент должен проявить политическую волю и принять документ. Представленный к законопроект предусматривает введение санкций к 65 компаниям-резидентам России, к 172 физическим лицам. Национальный банк Украины усилил мониторинг банков с российским капиталом. Об этом заявила глава НБУ Валерия Гонтарева. Она подчеркнула, на данный момент не наблюдается вывода капитала этими финучреждениями. Более того, эти банки не брали кредит у регулятора в связи с оттоком вклада. Вы получили необходимое рефинансирование от материнских структур. Также председатель нас банка сообщила, что по результатам стресс-тестов некоторые банки с российским капиталом нуждаются в докапитализации, однако в этих финучреждениях заверили, что до конца года внесут необходимые средства. Ну а далее на БТБ анонс. До встречи. Сегодня состоится заседание Верховной Рады Украины. Парламентарии примут законы, касающиеся ведения санкций против организации людей, поддерживающих терроризм в Украине. Помощь солдатам, раненым в ходе операции на востоке Украины. В Киевский клинический госпиталь передадут новое медицинское оборудование. Благотворительная акция «Спасибо за мир», организована эвакуированными из зоны АТО детьми украинских солдат. Сегодня пройдет заседание Комитета Евросоюза по политике и безопасности. На повестке дня ситуация с урегулированием кризиса в Украине. В Брюсселе пройдет встреча министра сельского хозяйства Польши с еврокомиссаром по сельскому хозяйству и сельскому развитию. Они обсудят компенсации потерь польским сельхозпроизводителям от введения России ответных мер на санкции Евросоюза. В Москве пройдет вечер памяти и скорби по жертвам военного конфликта на востоке Украины. Люди соберутся на Пушкинской площади с цветами, без плакатов и транспарантов. Они передадут письма на войну родственникам погибших в Украине и бойцам, защищающим целостность страны.